А между тем, кредиты все популярнее. В июле россияне купили рекордное количество новых автомобилей на 14% больше, чем за тот же период года прошлого. И половину из них на деньги банков. Только вот за 3-4 года владения машиной не все успевают кредит этот погасить. Как быть покупателем таких заложенных машин? Небезызвестная схема Человек берет в банке кредит на по покупку автомобиля А затем, сделав копию паспорта транспортного средства Продает машину третьему лицу который и не подозревает о том, что имущество заложено В числе таких обманутых оказался и Сергей Купивший машину три года назад Решил сейчас продать Начал снимать с учета Оказалось, машина в аресте Из-за того, что старый хозяин брал ее в кредит Сейчас боюсь ее отберут Сегодня в такой ситуации покупатель заложенной машины сам оказывается должником банка. И дело для него обычно заканчивается конфискацией имущества в пользу кредитной организации. И никакие доводы о том, что новый хозяин не знал о залоге на машину, здесь не работает. Залогодержатель, то есть банк, правил подать в суд на хозяина машины и испредовать свое имущество. Единственное, что может сделать нынешний хозяин автомобиля, подать в суд на предыдущего с возместить Но на практике сделать это довольно непросто. Теперь Госдума планирует принять поправки в гражданский кодекс, который переложит ответственность перед банком с добросовестного покупателя на того, кто изначально брал кредит. Законопроект, ну, как я понимаю, будет наложен запрет на изъятие данного имущества и, соответственно, его продажу. То есть это не добросовестных действий, добросовестный потребитель добросовестный приобретатель страдать не будет. Несмотря на то, что покупатель больше не обязан будет отвечать перед судом за долги продавца свою добросовестность, ему еще придется доказать. По закону от ответственности перед банком будет освобождаться тот, кто не знал и не мог знать о залоге. То есть должен быть некий четкий перечень, который позволит сказать, что да, добросовестный заемщик, приложил максимальное усилие к тому, чтобы быть информированным и проверить а, ли залог на этом автомобиле. Сейчас избежать конфискации заложенного имущества практически невозможно. Но все же специалисты дают свои советы. Покупать автомобиль следует только по оригиналу ПТС, а в самом договоре прописывать полную стоимость автомобиля и штрафы в случае, если машина все-таки окажется в залоге. И еще один совет. Перед покупкой стоит обратиться к информационным ресурсам сети Интернет так как винные номера некоторых машин помещены в базы данных.